Лайфхак для ремонта, который поможет вам сэкономить десятки тысяч рублей. Один лист гибкого мрамора, и вы можете оформить в квартире сразу несколько зон, и всего За 5000 рублей. Первая зона – кухня. Вырезаем стандартный размер фартука 120 на 60. Получается стильная поверхность без стыков и швов. Оставшиеся части можем использовать для оформления акцентных зон зеркал, а небольшими отрезками оформляем зону дверных проемов. А закрепить гибкий мрамор можно самостоятельно, без труда, на обычный монтажный клей. А посмотреть все виды гибкого мрамора можно у нас в шоуруме. Приглашаем вас в гости. Аро Декор.